Хочете відмовитись від походів до лікарів та витрачання грошей в аптеках? Задумайтесь над профілактикою свого здоров'я. В цьому вам допоможуть природні ліки, мед та продукти бджільництва. Про те, як вберегти свій організм від негативних чинників навколишнього середовища, сьогодні нам розповість апітерапевт Тетяна Чухрай. Добрий вечір. Добрий вечір, вічермаріанно. Вы апитерапевт. Вас можно назвать врачом? Нет, безусловно нет. Врач – это призвание души, это профессия, прежде всего, это глубокие знания. Я пчеловод, у меня тоже очень большие знания, но они, к сожалению, их недостаточно, чтобы называть себя врачом. Поэтому я всегда говорю, что тандем врача и пчеловода – это беспроигрышный вариант. Вот если бы к нам шли врачи, к нам на пасек, вот к нашим препаратам, это было бы очень интересно. Это было бы крайне полезно для здоровья каждого человека. Ну, в принципе, медицина как относится к эпитерапии? В последнее время наметилась тенденция положительная. И даже в некоторых вузах читают уже курс лекции эпитерапии. Меня приглашали в Крым прочитать. И раньше это тоже было, просто на каком-то периоде, на каком-то каком этапе это потерялось. У нас здесь много баночек да. и всего прочего. А что это такое? Расскажите подробно. Знаете, все, что в этих баночках, в тарелочках, в блюдечках, это все абсолютно из пасеки. Ничего нового. Вот сколько существует пчела, сколько существуют ее продукты. Когда мы говорим пчеловодство, сразу возникает ассоциация мед. И я хочу пожелать всем абсолютно Телезрителям, которые смотрят эту передачу, пожалуйста, пускай у вас на столе будет мед, любой мед, лишь бы он был натуральный, он качественный. Две столовые ложки меда этого достаточно для того, чтобы наполнить свой организм энергией на целый день. Берите одну чайную или одну столовую ложку меда утром с прохладным питьем. Вот как оно есть в чайнике. Это будет контрастный душ для вашего организма. Вы проснулись вечером травяной чай в прикуску с медом. И в этот чай травяной должна обязательно входить мелиса и бессонница уйдут от вас навсегда. А касательно остальных баночек? А сейчас расскажу. А если мы говорим о воске, это прежде всего и медицина, и косметика. Мы как женщины, Марьяна, знаем, что ни одна качественная косметика в мире не обходится без натурального воска. Если мы говорим о медицине, то имейте в виду, что 100 грамм воска имеет в себе 4000 международных единиц витамина А уже сбалансированного с эфирными маслами. Если мы берем 100 грамм говядины, это всего лишь 60-65 условных единиц международных витамина А. Есть очень большая разница в этом, правильно? Если мы говорим о пыльце, вот она стоит. Посмотрите, как она красивая. Она разноцветная. То есть полифлорная. Много цветкова, много цветов там. Поэтому она разноцветная. Это весь комплекс витаминов, кроме витамина С, который разрушается, допустим, в течение суток. Это практически все аминокислоты. Это вместо того, чтобы кушать химические витамины, которыми мы так пичкаем свой организм зимой, подружитесь просто с пыльцой. Если вам хлопотно ее замачивать, а ее нужно сухую пыльцу вечером замачивать, чтобы утром скушать, подержав 2 минуты во рту, тогда перейдите на пергу. Перга – это законсервированная пчелами та же пыльца. Она ферментизирована, туда добавлен прополис, мед. А вообще мы не знаем, как это пчела делает. Мы просто знаем, что в 5-10 раз она сильнее действует и быстрее, чем пыльца. Поэтому вот вам два готовых витамина. Одна чайная ложка осенью, пыльцы, до трех чайных ложек зимой, только не на ночь. Она очень бодрит, это энергетик сильный. Если мы говорим о перге, это четыре мешочка вот таких. И этого одного грамма достаточно для того, чтобы пополнять себя микроэлементами, витаминами в течение целого дня. Когда я говорю о подморе, все очень пугаются. Вот она, пчелка высушенная пчелка, называется подмор. Это чистейший хитин. Это одно из любимых моих увлечений. На самом деле оно не настолько безопасно, кушать его до бесконечности нельзя. Женщины от него стройнеют, хорошеют, идет интенсивная и очень мягкая чистка кишечника, восстанавливается перистальтика, наращивается УФ-пленочка на лице, наши ногти, наше состояние волос в прекрасном состоянии. Но мы его можем позволить себе 1 грамм в день. Это одна чайная ложечка с небольшим верхом, утром натощак, за 15 минут до еды. Смешайте с кефиром, йогурт соком, вареньем, медом, что у вас есть на столе, и просто принимать его вовнутрь. Но это месяц, этого достаточно. Я слышала, что мазь фурье очень полезна для организма, для внешности. Расскажите об этом. Вот пожалуйста. она перед вами, мазь фурье. Основной состав – это растительные жиры и забрусный воск. Обязательно должен быть только забрусный воск. И поэтому он действует, питает, подтягивает, регенерирует кожу. Если ваша кожа устала, обветрилась, получила удар, тот же ожоговый, от мороза, пожалуйста, помните, что у вас должна быть как скорая помощь, как аптечка для своего лица мазь Фурье. Она не только для лица, она и внешнего, и внутреннего применения. Кроме того, что еще ожоги, все ожоги, это могут быть заболевания кожи, сариазы сухие, мокрые, даже если у вас венки болят, вы натрудили ноги. И кроме того, что мазь фурье состоит из прополиса, мы можем туда добавить масло какао, мы можем добавить туда облепиху, яичный желток, и у нас очень такой широкий спектр мазей фурье. Если вы это запомните, спрашивайте пчеловода, мы им пользуемся, и они нас никогда не подводили. А что касается остальных? А что касается остальных, вот я хочу рассказать о прополисе. Марьяна, прополис – это натуральный природный антибиотик. То есть принимайте его в любом виде. Вот он есть нативный, вот он есть прополис с медом. Или сокращенно говорят промед. Три чайных ложечки в день, и вы абсолютно, ваша полость рта, санация полости рта, вы защищены от инфекции. Вы можете спокойно ездить в городском транспорте и не переживать, что вы где-то подхватите инфекцию. Какая полезная вещь. Это состав крови, это желудок, желудочно-кишечный тракт. Там, если говорить о прополисе, то кратко, когда мы говорим, формула его не выведена. Не выведена формула воска, не выведена формула перги, маточного молочка. Вообще это все не выучены до конца фракции. Поэтому, если вы пользуетесь прополисом в любом виде, есть еще прополис у нас водный, есть у нас прополис спиртовый, и каждый действует одинаково. Нативно болят десна, просто делайте аппликации. Если вы не можете принимать спиртовый, вы можете принимать медовый. Вы можете просто брать вместо всяких препаратов, если у вас, допустим, риниты, слизистая оболочка. Вот часто компьютерщики жалуются сухая слизистая глаз. Просто пользуйтесь водным прополисом. Он буквально за один прием убирает все проблемы. Для глаукомы, для катаракты очень полезен любой прополис как профилактическое средство. Если мы говорим о подморе, то я еще хочу сказать, что есть вот такая вытяжка спиртовая вытяжка. И она отличается по составу, потому что в спиртовую вытяжку хитин остается на теле пчелы. А это вся костно-мышечная проблема, это онкология, это варикозы, желудочно-кишечный тракт. И что вот этот препарат, что вот пчелки сами по себе очень хорошо работают по депрессиям, по эпилепсиям, и это уже проверено годами. Например, если мы говорим о депрессиях, это очень серьезно, потому что каждый второй украинец страдает депрессиями, осенне-весенними. Это уже есть такая картина. И не лечится он. Его можно очень просто излечить, эти депрессии можно просто излечить, принимая продукты пчеловодства. Принимая ту же пыльцу, пергу, и самое главное, это хитин или подмор пчелиный. По весу принимайте, и это обязательно вам поможет. Потому что по данным Всемирной организации здравоохранения идет речь о том, что к 2020 году депрессии выйдут на первое место в мире. И они перегонят сегодняшних лидеров. Это инфекционные и сердечно-сосудистые заболевания. Психологи бьют тревогу, потому что более 50% самоубийств в состоянии депрессии. И именно пасека, именно пчеловоды могут легко и просто помочь в этом в этом состоянии человеку. Очень просто убираются стрессы. А сегодня синдром хронической усталости уже тоже является диагнозом. Врачи просто так и пишут синдром хронической усталости. То есть человек не может выпутаться с этой усталости. Он не живет, а проживает каждый день. Но если все, что есть здесь на столе, вы будете использовать, вы забудете такие слова, о которых я только что вспоминала. И самое основное, что знают все, и слышали это маточным молочком. Опять же, формула его не выведена. Действует оно э, тоже на уровне ДНК. Оно заходит в организм и заставляет организм вспомнить такую забытую функцию – самосканирование. Организм самосканирует себя, находит пробогины, находит проблемы. И туда маточное молочко направляется пучком ремонтных клеток, по пути исцеляя все, что попадается на его пути. Поэтому это комплексный препарат если нету деток, все сразу вспоминают, нужно пить маточное молочко. Правильно, нужно пить маточное молочко. Но в нашем арсенале есть вот такая вещь – гомогенат трутневых личинок. Все пугаются слова «гомогенат» – однородная масса трутневых личинок. Здесь 50% нативного маточного молочка и чистейший тестостерон – трутин седьмого дня. Это мужское. Лекарство или это мужско, мужской препарат, это помощь мужчинам и женщинам, когда у них начинается климакс. Для девушек, для женщин маточные личинки, они обязательно помогут женщине во всем широком спектре их проблем, к сожалению, но не решают их очень быстро, потому что это на сегодняшний день врачи считают э, стволовые клетки. Стволовые клетки решают большой-большой спектр проблем, и уже гинекологию тем более. Вы говорили о жемчужине коллекции. Жемчужина коллекции не только моей, жемчужина коллекции каждого пчеловода ⁇ это восковая моль. Я когда говорю о ней, я улыбаюсь, потому что я пишу сейчас книгу и назвала ее ⁇ Ее величество восковая моль ⁇ Я очень люблю этот препарат. Восковая моль, личинка восковой моли ⁇ это наш злейший враг. Злейший враг пчеловода. Она поедает наши, наши соты, наш воск, не спрашивая разрешения. Но она имеет в своем составе два ценнейших фермента. Это цераза, которая излечит все проблемы бронхолегочной системы, и протеаза. Она действует на три красных органа: печень, почки, сердце, сердечно-сосудистая система. Если мы говорим о том, что Мечников открыл этот препарат для того, чтобы излечить туберкулез, то и на сегодняшний день это лекарство номер один, если его примут врачи. Мы не можем называть это лекарством. Мы пчеловоды. Но у нас это есть. И если к нам придут врачи, это будет беспроигрышный вариант для больных туберкулезом. Туберкулез в нашей стране тоже набирает такие обороты, что составляет угрозу национальной безопасности. Более 1% населения заражены туберкулезом. Спасибо большое Тетяна за очень интересную беседу. Я узнала много нового, как и наши телезрители. Спасибо вам большое. Спасибо вам, Маріана. Приезжайте к нам на пасеку, Вам будет приятно. Спасибо. А нашим глядачам я нагадую, що з нами була апітерапевт Тетяна Чухрай. А на останок пропоную подивитися невеличкий сюжет про апітерапію, який я думаю стане чудовою крапкою нашій розмові. Мали вичерпну інформацію про те, що являє собою апітерапія, та як вона допомагає позбутись найрозповсюдженіших захворювань. Залишається лише закріпити усе сказане реальними прикладами. Отже, знайомтесь, Віталій Лук'янов, чоловік, батько і дідусь, і вся його велика родина знайома з апітерапією вже біля чотирьох років. Це ж натуральний продукт, це, це все, так, як ми на травах. От раз ми ж теж не всі віримо, що в якісь допомагають. Вот. Это надо треба спробувати. У кожного організм різний. Тому какого то такого сумнення у мене і не було, і не могло бути. Першою почала приймати апіпродукти його дружина, яка мала деякі проблеми із серцем. Апітерапевт назначив їй воскову міль. Одразу ж після цього препарат викликав інтерес і самого Віталія Олексійовича. У неї, у неї давлення, давлення знизилось, Но не снизилась, а стабілізувалась. І от ми вже четвертий год. Вот это. Кожний год ми два рази в год цю тепомоль вот весною і осінню. Потім до піпродуктів призвичаїлась і дочка чоловіка. Сам же Віталій Лук'янов до аптеки давно не ходить. Усю користь для себе він черпає не з медичних препаратів, а з натуральних природних ліків. І повністю довіряє порадам Тетяни Чухрай. Яка у цій справі консультує і його самого, і всю його родину. Була ще шийний, шийного позамка. Я а з теж так поговорили, пообіцялися. Вона говорить, візьми подмор, пчелиний подмор і розтирай. Ви знаєте, ну, ну прекрасно. десь пацієнта на 85. Я себе ощутил лучше. Я можу шею поворачувати, куди хочу, как хочу. И... А то было, було такое состояние, що я отак вот вот не мог стоять голову, так держать. Найближчим місцем, де пощастило знайти апіпродукти, став магазин Кузінський мост. В аптеках навряд чи можна буде знайти апітерапевтичні препарати, бо традиційна медицина до кінця не визнає всі методи, які використовуються в апітерапії. А в Кузінському мосту є все і маточне молочко, і воскова міль. Поради щодо використання цих препаратів надасть апітерапевт, а за сумісністю і власник крамниці. Якщо природа дає нам хвороби, то вона ж може цих хвороб нас і позбавити.